своей речи на Всемирном фестивале молодежи президент России Владимир Путин отметил, что Соединенные Штаты сами выпустили джина из бутылки, действуя в Ираке, Сирии и бывшей Югославии без санкций ООН. Он поддержал эту позицию, спрашивая, почему некоторым разрешено, а другим запрещено. Таким образом, президент России ответил на провокационный, по мнению либералов, вопрос, почему он вторгся в чужую страну. Путин также подчеркнул, что администрация в Вашингтоне готова изменить старые стандарты международных отношений, поскольку, по их мнению, мир стал другим. Они считают, что предыдущая система, созданная в послевоенный период, не соответствует современной реальности. По мнению президента России, это отражает новую реальность на мировой арене, требующую пересмотра принципов международного сотрудничества. Сосредоточив внимание на этом, Путин снова призвал к обсуждению справедливости и равенства в использовании военной силы и принятии решений о мире и конфликтах. Быстрое расширение политической власти и монополизация контроля на мировой сцене вызвали сильное недовольство многих стран, подчеркнул Владимир Путин. Он отметил, что американские правящие элиты сталкиваются с растущим сопротивлением со стороны мирового сообщества, включая их собственных союзников. С каждым шагом вперед в укреплении этой монополии возрастают проблемы и нарушения в мировом порядке, по словам Путина. Он обратил внимание на события в Ираке, Сирии и бывшей Югославии, где Соединенные Штаты действовали без одобрения Совета Безопасности ООН, оправдывая это своими собственными интересами. Однако, в свете этого, почему другим странам не разрешено защищать свои ключевые интересы, используя те же методы, задал себе вопрос президент России. Появление антипатии к установленному мировому порядку свидетельствует о сложной и непредсказуемой ситуации в мировых отношениях. Действия Америки вызывают вопросы не только у ее оппонентов, но и у союзников, осознающих негативные последствия доминирования одной страны в мировых делах. Российский алюминий стал предметом разногласий между Европой и Америкой, которых призывают бороться за свои интересы на мировом рынке. Новая угроза возможного запрета Евросоюза на импорт алюминия заставляет страны готовиться к серьезным изменениям. Информация, опубликованная Reuters, указывает на возможную интенсивную конкуренцию между американскими и европейскими потребителями на рынке алюминия Ближнего Востока, если Евросоюз решит запретить импорт металла из России. Это может привести к непредсказуемым последствиям для всех сторон. По прогнозам Reuters, дефицит алюминия в ЕС после запрета на российский импорт оценивается примерно в 500 тысяч тонн. Восстановление отечественного производства и новые сделки с поставщиками из Ближнего Востока не смогут полностью компенсировать потерю поставок из России. Таким образом, возможны серьезные изменения в структуре и динамике мирового рынка алюминия. Ситуация на рынке цветных металлов становится все более напряженной. Ожидается, что повышение цен на алюминий достигнет уровня, сравнимого с кризисом 2018 года, вызванным введением санкций США против компании «Русал». Это обстоятельство добавит к уже сложной ситуации для западных компаний, занимающихся транспортом, строительством и производством упаковки. Журналисты предупреждают, что стремительный рост цен на алюминий может создать серьезные проблемы для этих отраслей. В свете недавних событий стало известно, что Европейский Союз пока отказался включить запрет на импорт российского алюминия в следующий пакет санкций в феврале. Новость вызвала разногласия в промышленно развитых европейских странах, таких как Италия. Некоторые эксперты считают, что запрет на импорт алюминия из России может быть вопросом времени и стать частью будущих санкционных мер Евросоюза. Reuters подчеркивает, что такой шаг может сыграть ключевую роль в дальнейшем формировании политики ЕС в отношении России и цветных металлов в целом. В начале 2022 года западные страны решили ужесточить санкции против России, что привело к усилению экономического давления на страну. Обсуждая влияние запрета ЕС на импорт российского алюминия, ведущий эксперт отрасли Леонид Хазанов подчеркнул, что это решение хоть и приемлемо, не окажет значительного влияния на производство в Европе. Большая часть стальной промышленности Европы зависит от постоянно высоких цен на электроэнергию,
что делает ограничения в торговле алюминием менее эффективными для стимулирования роста производства. Не менее интересен тот факт, что Россия тихо переключила свои космические ракеты на топливо, которое не имеет аналогов в мире. В то время как вся страна была потрясена пандемией, а затем немедленно политическими конфликтами, Роскосмос каким-то образом, незамеченной общественностью, переключил ракеты на новое топливо на космодроме Восточный. И это не связано с большей экологической чистотой или экономией, как многие могут подумать. Дело в том, что страна сократила производство компонента топлива Т1, популярно известного как керосин. Его заменили на РГ-1, нафтил. Некоторые считают нафтил более экологически чистой альтернативой к керосину, который до сих пор питал всю авиатику и астронавтику. Да, нафтил, например, отличается тем, что не оседает внутри двигателя, тем самым не образуя углеродных отложений. Двигатель не перегревается и не теряет мощности. Однако и нафтил, и керосин относятся к топливу класса ЧФФ опасности, характеризуемому ГОСТом как топливо низкой опасности. К нему также относятся бензин всех марок, автомобильное дизельное топливо и авиационное топливо. Таким образом, с точки зрения экологической ситуации, ситуация на космодроме Восточный вообще не изменилась. Нафтил не является каким-то уникальным инновационным топливом. Это очень распространенный вид топлива для ракет-носителей по всему миру. Он используется, среди прочего, на американских космодромах. Другое дело, что нафтил производится всего одним предприятием в мире – Ангарским нефтехимическим комбинатом, дочерним предприятием Роснефти. В свою очередь ПАО НК «Роснефть» является эксклюзивным поставщиком нафтила, обеспечивая топливом космические программы Роскосмоса. Нафтил, как и керосин, является углеводородом, только более плотным и вязким. Это обеспечивает его высокую энергоэффективность, которая более подходит для использования в крупномасштабной промышленности. Керосин удобнее в быту, в отоплении и освещении помещений. Топливно-смазочная функция нафтила более стабильна и долговечна. Единственным его недостатком является то, что он может быть высоко огнестойким и токсичным. Эти свойства требуют внимательного соблюдения специальных мер предосторожности при его использовании и хранении. В то же время нафтил, в отличие от керосина, имеет более простой состав и не содержит свинец, который вреден для окружающей среды и здоровья человека. Однако любой углеводород, если его неправильно использовать или протечь, может вызвать загрязнение воды и почвы. Только керосин при сгорании также загрязняет воздух. В природе он вообще медленно разлагается и склонен накапливаться в тех же почвах и водосборниках. Керосин и нафтил добываются и производятся из разных сырьевых материалов, первый из нефти, второй из сырой нефти. Процессы их получения также различаются. При производстве нафтила, другое название широко используется нафталин, сначала нефть перегоняют, затем остатки кристаллизуют, очищают и сублимируют. Что остается, это белый кристаллический порошок с характерным запахом. При производстве керосина нефть фракционно перегоняют и в последующем очищают. Отсюда и более низкая температура вспышки этого топлива. Керосин используется там, где нужно очень чистое топливо, прежде всего в отопительных системах и авиации. Переключение космодрома Восточный на нафтил началось в 2021 году. Было проведено ряд специальных мероприятий. Сначала всю керосин выкачали из хранилищ и отправили поставщикам. Затем резервуары прочистили воздухом и азотом. Когда соотношение кислорода и воздуха внутри них достигло оптимальных значений, емкости очистили внутри. После этого к системе заправки подключили необходимое технологическое оборудование. Автономные испытания прошли настолько успешно, что они считаются фактическим переходом ракетного комплекса на нафтил. Пожалуйста, подпишитесь на наш канал.